Дорогие мои, солнышки мои по ту сторону экрана. Когда выйдет это видео, уже наступит светлый праздник Пасхи. Я вас от всей души поздравляю с этим светлым, чудесным праздником. Желаю вам счастья, здоровья, чтобы у вас было и у ваших семей было все только хорошо, мира, добра, здоровья крепкого и счастья всем вам. Христос воскресе! Этот кусочек видео с поздравлением я вставляю сейчас, пока монтируется основное видео о том, как мы и где мы встретили Пасху в этом году. Пока оно монтируется, я предлагаю вам посмотреть, как прошел наш первый вечер на даче. И потом следующее видео уже будет о светлом празднике Пасхи. Вы не представляете, где мы его встретили. В следующем видео вы обязательно об этом узнаете. Добрый вечер, мои хорошие. Добрый вечер, мои дорогие солнышки. А у нас первый вечер на даче. И думали шашлыки. Но я настолько вся больная, и мы тоже напились чаю. Короче, у нас не шашлыки. Сейчас мы что-нибудь придумаем, откроем, может быть, вино. В общем, вечер первый на даче. Знаете, как хорошо. Тепло, жарко. Жарко. Мне уже в этой даже натопили, так что спать можно будет совершенно хорошо в теплоте. И еще у меня есть электрическая простыня. Мама с собой положила. Мама положила. Электрическую такую под простынь сунешь, и тепло. Нагреется кроватка. Ой, ну у нас нагрелось все. Мне жарко, носу хуже. Я взяла из дома капли, бутылочку попшикала здесь, она оказалась пустая. Я на балда взяла пустую. Да, и я теперь все вообще. Ой, как хорошо. Тепло. Ой, а где бокал вина обещанного? Где бокал вина? О, подсветочки пошли. Да, так тоже ничего. А еще другую подсветочку. А сейчас хорошо без всякой. Ага. Ярко. Ярко как-то, да, потому что еще не темно, поэтому тебе ярко. Ярко. Ну да, потому что еще так более-менее светло. Но по сути начинает так это смеркаться, я хочу вам сказать. Здесь в лесу темнеет быстрее. Темнеет быстрее, конечно, да. Ну, этот пусть останется вон. Верхняя, да. А то как-то я уже не вижу это. Это лампочки по 5 ватт, между прочим. 5 ватт? Да. Это не 10, это 5. 5-ваттовые. Ага. А если 10 было бы... Нет, слишком ярко. Нет, надо подсветку. Зачем? Ага. Что, подложить? Ну, в принципе, да, можно еще, наверное, да. Ой, Да. мешает. Подложи, конечно, еще. Хорошо горит, правда? Да. Хорошо, смотри, как тепленько. Ага. Играет. Мужские игрушки. Светик так, светик сяк. Ты куда? Ты туда? О, Вот здесь вот так вот и бокальчик. так. Ой. Так. А Вот здесь у нас будет этот самый... кстати, мраморная Валенсия, да. Как она там называется? Валенсия что-то. Крем, да. Кремовый, Да. И тут бокал ставить сюда. Сюда можно ставить бокальчик. Да, точно. Там, а сколько она будет выступать? Ну, 5 сантиметров. Над камнем вот над этим? Над камнем здесь. Вот. То есть она не очень широкая. Нет, она не широкая. Бокала там... не толстая. Ну. Давай вино какое-нибудь откроем. Долго сидеть-то, конечно. Да, только для фотосессии посидишь. Ну, как сказать? Ну, погрейся. Хорошо как. Шурует, да. Ага, воздуховоды. Хорошо, в комнатах уже темно. Ага, двигается. Да. Жарко. Ой, как хорошо. Да, и какое-нибудь вино. Да. Ой.
спать можно. Это, кстати, место спальное очень хорошее. Да. Тепло. Почему бы и нет, да. В прошлый раз мы приехали позже. Ага. А потому что не было... 23-е. Потому что не было печки, у нас же эти были какие-то там Да, у нас были. белиберда, это которая дуть, да, типа радиатора. Тут уже не было, тут Да. разгром. Воздух, не воздух, как этот, ну, вентилятор и Да. разгром какой И был, он помнишь? постоянно шуровал, мы там открывали, сидели по норам все, а это было это. Слушай, тут был у нас этот самый Да, холодильник. да, здесь был холод дикий. Мы не приезжали, потому что не было. Теперь можно приезжать в любое время, через 50 минут можно ходить в шортах даже зимой, да. Так, и что у нас за вино? Сегодня что так темно, ничего не видно, камера ничего не видит. Включи вторую подсветку. Нам-то видно, камера не видит ничего. 4,2, да? Или 4,1, ну это высокий рейтинг. Высокий рейтинг. Ну вот сейчас и посмотрим. А бокальчики есть у нас вообще? Да. Ага, давай. Так, у нас на закуску может сыр какой-то принести. У нас сыр есть. Мужу жарко. Так. А у нас бокальчики здесь есть. Ага. Ну, с открытием сезона дачного. С открытием. Ну, вино у вас как тебе? Сколько по оценке было? 4? 4,1. Я советую тебе поставить 5 Да. этому вину. Это вообще Это потрясающе совершенно. Оно сладкое такое, как бы, да? Терпкое, сладкое. Но оно такое не в смысле, оно не приторное. Не, да. Нет, В хорошем смысле хорошем сладкое. Не смысле. то, что это сладенькое, я люблю не сладенькое. Не в этом смысле. Оно терпкое. Приятно это. Очень, очень, очень. Я бы 5 поставила. Так, я не порезала сыр. Я привезла с Мальты еще винтажный сыр, какой-то винтаж. И с синей плесенью. Сейчас порежу. Так, сейчас к вину клубнику. Вот такой сыр с синей плесенью какой-то взяла. Не знаю, что за сыр. И вот этот винтаж. Он очень твердый. Я даже не знаю, сколько его месяцев. Это с Мальты. Это еще с Мальты. Сыр. 16 месяцев, но очень твердый. Это мы еще с Мальты привезли. Вот это мы сейчас к вину. Ну, вот так, небольшую закуску. Сегодня в первый вечер не стали делать шашлыки, пока чаю напились, всего наелись, и как-то нет. Вот, а сейчас, значит, вот так вот сыр, вино. А шашлычный сезон, значит, откроем завтра с вами. Ну, в общем, вот так вот у нас здесь получается. Такой у нас с вами натюрморт. И вино вот очень рекомендую. Не знаю, очень нам понравилось. Ну, еще хамон. А хамон откуда? С Мальты или с Рима? Мне кажется, Сталин. Ты же здесь покупал, нет? Или где? Нет. Я не помню. Не покупаю я хамон в Таллине. Или с Мальты, или с Италии. Не, слушай, я не помню. Наверное, с Италии уже, наверное. Наверное, да. Угу. Ой, вино просто, 5 из 5. Но мы очень довольны. Очень, да, вкусно. Питка, говорят, питкая. Питкое вино, Да, питкое. говорят, питкая. Оно у нас улетит так, что я тебе говорю, мало. Говорю тебе, мало. Вот, мало. начинается. Понимаешь? Я грозилась, что я больная и ничего не ты буду. говоришь, два это, понимаешь, вот всегда, это просто вот. Мы вышли на улицу, потому что там такая жара, как в сауне. Это невозможно. Фу, я не хочу, не могу больше, мне жарко. Сколько там? 6 плюс 6 выше нуля. 6, так 12, что ли? 6 градусов выше нуля. Ага.
Ну вот сейчас там Хорошо, жарко, так здесь про- холодно, сейчас Хорошо, досижусь так тут. свежо, так прохладненько. О, Как после бани, блин. Отлично, хорошо. Ой. Ну давай. У-у. Смотрите, у нас как... Да, смотрите, как у нас темно. У соседа как будто свет горит, а это от нас, Это от нас отсвечивает. от свет от веранды. Сейчас нет никого. Никого. Нигде. Да? Мы одни в лесу. А вот так не надо Да? говорить. Почему? Так я Да? начинаю Ты нервничать. боишься? Ну, как бы, да, если тут бегала лиса, а потом приходил в туалет кот, сегодня еще кот приходил туда, вот в туалет. Хорошо, что лиса не ручная. Да? Да. Хорошо, она дикая, она боится людей. Вот это хорошо. Она быстро привыкнет. Ну вот. Ну, здесь совершенная чернь. Там темно глаз выколи. Выколи глаз, да. Так в августе бывает. Да. Вот так бывает в августе. Небо такое, что такие звезды в городе такого нет. То есть сейчас никаких белых ночей даже речи нет. Ты видишь? Нет, какие ночи тебе? Никаких. Я почему-то думала, что в городе уже как-то Нет, светлеет глаз ведь. выколи. Глаз выколи. Так же в августе. В городе всегда какие-то всякие подсветы. Да, да, да. Фонари светят, что бы ты ни говорил, а тут вообще ничего. Я слышу, как вот эти вот летучие, звук летучих в воздухе, я их очень Давай хорошо. на свет выключим. Нет, спасибо, Вася. Боишься? Ты знаешь, спасибо, конечно. Что ты боишься? Свет, да ничего, вот иди на озеро прогуляйся. Ну что? Ничего. Ну, давай. Не хочу, я не хочу. Фонарик. Нет, Вася, нет. Озеро шуметь, слышишь? Мгм. А не холодно так. Ну так, конечно, если с 35 градусов выйти, это не Ну, да холодно. не 30. А сколько там, 40? Ну, как в 22. бане? У меня ком 20, там это, ну, вот. 20. Около камина я не знаю, сколько там поджариться можно. Ну, вот не стою камин. Тихо как. Озеро только шумит. Не говори. Вот тут особая тишина. Да. Не как в городе. Мгм. Тут тишина, если только вот озеро только шумит, а все. А так вообще аж в ушах звенит. Да. Такая тишина. Даже давит на уши такая, Да. такая тишь-то.